Годовая температура как в Ницце, плюс 13,5 градусов. Ялта очень уютно расположилась на 3 холмах. Позади теплохода остается Поликуровский холм, а в центре над набережной возвышается холм Дарсан высотой 110 метров, на которой с набережной можно подняться с помощью небольшой канатной дороги, которая вам известна по старому фильму «Ас». Вспомните эпизод. Мальчик Воронович, он равно удален от северного пояса и экватора. Здесь нет измерительных животных, на курортах Турции и Литвы. Это климат всего лишь 3 простых лет. На лазурном берегу Франции, на побережье Хорватии и в Минске. Сейчас перед нами старый парк. Это территория Свободной России. Вот тут столовая, которая смотрит на восток, и спальный корпус строго на юг. Парк находится на склонах Чайной горки. Когда-то до революции на холме Шаломе стоял чайный дом из Виктора. Третий городской. Но дальше Ливадия. Ливадия слева вот с тех пор скала получила название Крестовая. Сразу за скалой Крестовая гора Эл-Никола. В честь святого архистратига Михаила. Храм был построен в 2006 году на деньги ялтинского мецената Михаила Хорошкевича. Дальше мы видим живописную миниатюрную скалу Бухача Ясы, где вместо ласточкиных гнезд получают ворота в стиле а-ля гараж с надстройкой. Конечно, это не красит побережье, но стилевое решение мы сейчас увидим через несколько секунд справа. Самый маленький в Крыму дворец, построенный в 1910 году одним из великих. В 1968 году по проекту ялтинского архитектора Татиева замок подвергли реставрации. Заодно приподняли башенку и шпиль. Замок стал даже краше. Этаж. Здесь перед рубкой капитана есть прекрасная площадка, с которой открывается великолепный вид на замок Ласточкино гнездо. Фотограф может сделать вам магнитики в течение поездки, либо сфотографироваться на память. Не стесняйтесь, обращайтесь к нашему фотографу и поднимайтесь на площадку перед рубкой капитана.